Я приветствую вас, дорогие друзья, уважаемые гости и подписчики моего канала. Всем большое спасибо за то, что ждете нашу встречу со Степаном Геннадьевичем Димура. И вот он на связи. Степан Геннадьевич, здравствуйте. Добрый вечер. Как всегда, да, тонны сообщений, а что такое, где Димура, так все привыкли, что по четвергам. Ну, друзья, ссылка в описании к этому видео не только на телеграм-канал Степана Геннадьевича, а еще и на место, где он, так сказать, преподает. Да, поэтому иногда так бывает, что есть вот такие прям серьезное занятие. Интересует? Подписывайтесь, переходите и следите за лекциями Степана Геннадьевича тоже. Два слова о формате нашей беседы, они как бы неизменные, эти два слова. Ну, QR-код возле меня, возможность перейти и написать что-то на экран, что хотите, что видите, что чувствуете, что думаете, или задать какой-то вопрос. Вопросы в конце эфира принимаются в клубе зрителей, закрытый телеграм-канал «Клуб зрителей Шелеста», и в сообществе YouTube. Там уже люди пишут, и оттуда будем начинать общение. Конечно же, подключим и чат трансляции, но сделаем это не только в конце, а еще и в начале. А в начале у нас вот такой опрос. Создаст ли Иран ядерную бомбу? Ну, вот в оконцовке, да? Теперь да, скоро публично предъявит. Нет, это невозможно. Все взорвали. Нет, обменяет ее на торговлю. Ну, условно, купят Иран, да, то есть какими-то преференциями. Или еще вариант, да, создадут, но тайно. В общем, вот такой опрос. Голосуйте, друзья. Уже получили мы под 2000 голосов. Интересно, изменится ли тренд. Но пока большинство, конечно, да. Или тайно, или официально открыто. Как бы вы ответили на этот вопрос? И что скажете по поводу этой скоропостижно закончившейся 12-дневной войны? Последствия будут мучить геополитическое измерение? Ну, последствия будут еще, скажем так, ничего серьезного не начиналось. Так, разминочка прошла. Вернее, первый раунд, да. По результатам первого раунда, на мой взгляд, абсолютную победу одержал Иран, потому что какие ставились цели? Официально, неофициально. Ну, теперь уже пошли раскрывать все рот, в том числе израильтяне, и подтверждают, в общем, все то, что говорилось. Первая главная цель – смена режима. Поскольку Иран – это часть плана Clean Break, плана по разделу Ближнего Востока на восточный и западный, который был создан в начале 90-х, как раз под Нетаньяху. Американцами, разумеется, был создан, поскольку их ЧВК. Иран входит как раз в зону влияния западного, влияния Израиля, и, соответственно, было 7 стран, которых нужно было поменять режимы. Начали с Ирака после провокации спецслужб под названием 11 сентября. Должны были все это сделать, в 7 странах поменять режимы за, по-моему, 4 года. Но до сих пор меняют. Но это их ничему не научило, продолжают менять. Поэтому основная цель смены режима провалилась. Вторая цель – уничтожение ядерной программы. Как говорится, не смешите мои бейцы. Про этот договорничок по спасению, скажем так, пуделя, нам говорили народ лев, а по спасению народа пуделя, как оказалось, и по спасению великого прекрасного Билля, не забываем, 28 числа голосования по великому прекрасному Биллю, договорничок, да, мы оставим в стороне. Ну, будет время, поговорим, конечно, я думаю, вопросы буду задавать, ну, ребят, там все белыми нитками шито. Особенно реакция этого придурковатого Трампа на любые попытки поставить под вопрос, что все уничтожено. Уничтожение ракетной программы. Ну, тоже не судьба. Вместо уничтожения ракетной программы Ирана получили уничтожение ПВО Израиля и США. И по факту Иран стал чуть ли не героем всего исламского мира, поскольку впервые с 1945 года, с конца Второй мировой войны, впервые обстрелял американские базы без последствий. Ну, как обстрелял, предупредил же. Это кого? Ну Слушайте, а как? его не предупреждали, что мы будем бомбить? Вот сейчас мы тут сбросим болваночки, расслабься, чувак. Ну, по факту он обстрелял, обстрелял. У Арабской улицы обстрелял героя, да, замечательно, прекрасно. Плюс, как оказалось, с него уже сняли часть санкций. После голосования по Биллю, наверное, снимут еще.
И самое, пожалуй, неприятное последствие для воюющих сторон – это то, что, я бы сказал так, что уровень антисемитизма в мире находится на красном уровне. То есть, на мой взгляд, первый раунд полностью за Ираном. Иран, в общем, послушайте, произошло то, что говорилось много раз на вашей передаче, что ПВО у них нет, гиперзвуковые ракеты Ирана – это никакая фикция, а страшное оружие. Ну вот, и то, что у Израиля нет никакой глубины. Потому что еще неделя таких бомбеж. Почему, во-первых, Израиль стал стучать по татами? Через 3 дня, между прочим, после начала, как проговорился товарищ сейчас Смотрич на присухе через 3 дня. Ну, потому что они поняли, и потом об этом же сказал бывший глава Юнит 82.2.0, это электронная разведка, считайте, Израиля, что мы не ожидали, что у Ирана столько таких ракет, и что у нас такое ПВО говно. То есть, до этого было 2 волны атак с применением этих ракет. Израильтяне никаких выводов не сделали. Ну, да. И вот по 13 каналу ТВ израильского вчера тоже там такая была интересная передача, где, в общем, ведущие гости сказали, да, это нам еще не показали разрушения на военных объектах. Многие из них просто выведены из строя. ПВО больше у Израиля нет, и, скажем так, в ближайшие, наверное, 2-3 года не предвидится. То же самое американцы на Ближнем Востоке, да и не только на Ближнем Востоке. Поэтому первый раунд остался за этими самыми иранцами. А что касается ядерной бомбы, ну, молодцы, вышли из-под МАГАТЭ. Теперь уже официальный закон подписан. Я думаю, они еще выйдут из НПТ, это договор о нераспространении. А создание ядерной бомбы, на самом деле, с 2003 года у них ограничено указом Айталы, поскольку, скажем так, а, последствия для людей от применения ядерного оружия, как считает Айтала, они противоречат исламу. Здесь уже все от него зависит. Но если так думать, то вполне возможно, что северокорейские товарищи им подкинут, пакистанские товарищи. Потому что вчера, например, уже позавчера иранский министр обороны полетел с большой группой товарищей, полетел в Китай навстречу с своим китайским коллегой. И как ни парадоксально, в этом городе тоже в это время оказался Белоусов и оказался министр обороны Пакистана с делегацией. Вот, и самое интересное всего этого, что я вынес и понял, ну не понял, вернее, а узнал, это то, что китайцы считают Пакистан своим Израилем. Это делайте Неожиданно, выводы. неожиданно. Делайте выводы, господа. Отсюда и конфликт между Пакистаном и Индией совершенно другими красками заиграл. Ну, вот этот вот товарищ, который там сменил Брауна, сменил, ну, в общем, тот, который командующий штабами, с позывным или прозвищем Разин, да, который венчурный миллионер, у которого такой перстень, он в форме, перстень, он миллиардер, богатейший человек, который сейчас руководит и представлял, да, вот эти удары, то есть там все же красиво, с инфографикой, как бомба Ага. залетает, как она разрывает. Короче, 16 лет, Степан Геннадьевич говорит, Вашингтон-Пост пишет, что вот, 18. 18. ну, он говорит, 16 лет готовился этот удар. Да, да, да. Представляете? Да, То да, есть представляю. такие прям действительно эпохальные вещи. 16 лет Да, готовились, да, да, ударили, да. все уничтожили. Все уничтожили, да. Ну Да. так Ну, как-то... так нам говорят, сколько там было? 14 ракет. А по факту 7 дырок. Одна в Натанзе и 6 дырок Форду. Еще один ядерный объект в Исфахане, тоже закопанный под чертову кучу метров гранита, вообще атаковало 30 томагавков с подводной лодки. Нет, просто поймите, да, нам еще там рассказали, что мы вошли в вентиляционные шахты, как джедаи вошли в туннели мертвой звезды. Да, конечно. В дырках разброс в одной партии по 3 штуки к дверям. 9 метров, в другой 15. Официальная статистика по этим бомбам, официальные, вернее, спеки,
это 20 метров железобетона. Фордоу, например, находится, по-моему, 80 метров ниже уровня моря, но основные марш-залы и холлы и все на свете находятся под двумя, как они называются, хребтами. Это плюс 150, плюс 170 метров гранита. Извините, шахты воздуховода их вертикалями не делают, как раз именно для таких случаев. Самое главное, что когда туда иранцы добрались, там пару роликов есть, посмотреть, что же там такие хитрые воронки, дырки, там действительно такой выброс почвы, колодец якобы начинается, а там по самое горлышко колодца стоит вода. То Да. есть все прекрасно, все, да, бомби. При этом ведь нам же что говорят, что TikTok, ВАФ контролирует полностью, значит, воздушное пространство Ирана, висят спутники, разведка, при этом, как выясняется на спутниках Макскар, видно, что буквально за 3 дня до атаки большая колонна грузовиков что-то вывозит с Фордова. Но самое главное, это то, что вышел Иран из-под МАГАТЭ. Они следили всю информацию, оказывается, сливали израильтянам. Ну и все. Они теперь не знают чего, где, что, куда, зачем, почему делать. А что за история с инвестициями в Иран? 30 миллиардов каких-то, в Ну, общем. это вот сейчас пошло, потому что договорняк был чистый договорняк. Вот я даже знаю, кто его организовывал, курировал и гарантировал. А, Иран же предлагал в свое время, когда только шли переговоры, буквально, не знаю, месяц назад, может, полтора, что давайте сделаем так, давайте сделаем консорциум с монархиями залива, поскольку и саудиты заинтересованы в развитии мирного атома. У нас есть технологии, мы можем сделать консорциум с ними. Будем обогащать уран до соответствующего уровня, чтобы использовать на электростанциях, на ядерных станциях. Наверное, к этой идее, вот сейчас же, понимаете, все же обосрались, прошу прощения. Вот Это и да. начинают что-то выбрасывать там, выбрасывать. Рыжий придурок кричит, что нет, Наташа во всем виновата. Вы только представьте еще уровень дебильности этого старпера, да, который привязался к какому-то корреспонденту CNN, следил за ней 3 дня, потому что посмела что-то сказать поперек, скажем так. Ну, у меня слов нет. Нет, Поэтому я ну, думаю, что еще раз, вот голосование, я думаю, пройдет 28 числа в Конгрессе по большому прекрасному биллю, потому что Израилю была хана. Они это, в общем, уже начинают признавать. Сами, между прочим, сами. Поэтому что им нужно было сделать? Им нужно было втянуть США. Либо они втягивали, они это еще планировали на самом деле начать войну в апреле, как казалось, когда Трамп выгнал своего советника по нас безопасности за то, что тот за его спиной шашни водил с израильтянами. Нужно втянуть войну. Допускаю, что Израиль планировал какие-то, скажем так, а-ля 11 сентября на территории США, чтобы все это повесить на Иран. Вполне возможно. Они могут. А тут такая прекрасная возможность. Голосование в Конгрессе. Все республиканцы под айпак, за исключением одного, Несси. Поэтому, наверное, израильтяне ему намекнули, что, чувак, давай, мы тебе не будем мешать, а ты влезешь. Тут что, администрация, тут смотрите, администрация Трампа, наверное, скажем так, немного напряглась, потому что там еще есть в разведке, за исключением Редклифа, который просто оказался актив Моссада. Да, хорошо влезли. Там чистка сейчас будет, мам, не горюй, после убила. Вот увидите, если начнется в следующей неделе. в чем такая принципиальная важность этого биля? Потому что действительно, тут вы правы, и сразу после того, как закончил Потолок войну, госдолга, да. да, Вот в чем принципиально. Все остальное это бла-бла-бла. Потолок госдолга. Это Трамп, вот его администрация превратила это вот в нечто монументальное, как очередное заседание ФРС иногда превращают там эпохальное. Вот они это превратили. Для них это очень важно, потому что если он не проходит, вся их формально программа рушится. Но самое главное потолок госдолга. ну да, Его это, надо либо повышать радикально, что они будут делать в этом биле, либо просто отменять. Иначе жим-жим.
Вообще, конечно, ситуация такая достаточно сложная с этой историей. Но у Трампа сегодня новая победа. Вот он проснулся и победил судебную систему США. В общем, высший суд аннулировал право на запрет низших инстанций судебных по поводу права на рождение. В общем, Трамп делает Ну да. революцию. В общем, человек, рожденный на территории США, он автоматически гражданин США. Трамп это убирает. Говорит, нет, Да, да, да. то есть, и это действительно такой внутриамериканский серьезный шаг, да. Его притормозили суды, но вроде как сегодня он нам пресс-конференцию дает, сейчас в эти минуты, когда мы с вами беседуем по этому поводу, мол, смотрите, сделаем Америку снова великой. А, Какие-то Это, клоуны больше не отслеживают. Так, знаете, чисто поржать. нет, ну тут очень важный момент. Так, а что дальше? То есть, тут заговорили о китайских истребителях, которые будут поставляться Да, в Иран. да, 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 да. Нефть, опять-таки, иранская. Да, Китай. исключили. Китайцы могут спокойно покупать, да? То есть мы понимаем, что по большому счету Иран не только в плюсах, да, ну там похороны пышные вот этих ксировцев, которых Ну, там, слушайте, ксировцев, ну, это тоже, кстати, вот этот вот израильский идиотизм с декапитацией лидеров. Но они же необучаемые еврейцы, реально. Ну, смотрите, Хамас. Сколько вы уже лидеров убрали, начиная с Есина? А результат где? Хамас сейчас так тик-ток-мак в Газе, извините меня, дрючит, что в некоторых местах они отступают. На минуточку. Хезболла. Результат. Ну, ребята, у вас был такой умеренный политик, достаточно миролюбивый, получили, скажем так, более активных товарищей, и все равно вы дальше, чем на 5 километров, никуда не продвинулись. Если уже об этом говорить, ну, вспомним христианство, да. Христа оставили христианство без главы. Ну и где христианство? Прекрасно себя чувствует. Вот. Так и здесь, ну, еще раз. Это была попытка смены режима. Они думали, что вот мы сейчас тут прям всех замочим, все испугаются и сдадутся. Да нифига подобного. Они получили эффект Милошевича. Когда народ, в общем, забыл практически все свои, за исключением непримиримых борцов в изгнании с кровавым режимом, как и в России, да, забыл какие-то различия, потому что, почему я так говорю, я просто посмотрел на стихи, на демонстрации, которые возникли в самом начале. Я там увидел очень много женщин, которые, в общем, одеты по-европейски, никаких простыни на лице не носят и тому подобное. А это вот как раз тот вот протестный электорат, который был в Иране. Они не понимали, что у них был единственный шанс, как, кстати, сказал Раиси, бывший президент, в 23 году, когда у них была очень тяжелая ситуация с выступлениями по всей стране. После этого режим что сделал? Очень мудрую вещь. В некоторых странах гаечки закручивают, пока резьбу не сорвут, а иранцы просто гаечки чуть отпустили. И все. ну, тут свежее заявление прямо сейчас приходит. Трамп не исключил, что США могут потребовать от Ирана не только прекращения производства урана, Ну, но еще и, выдать им Иран, да. да, и все запасы отдайте, пока рано говорить Да, да. о деталях, но нечто подобное можем потребовать, сказал Трамп Да, на посылайте встрече. бомбардировщики, дурачок, только тот в этот раз и будут сопровождать радары. Там же их никто вообще не сопровождал. Такой Степан Николаевич, договорник вообще. Понимаете, все бы было более-менее кошерно и халяльно, если бы не было вот придурка Трампа с его кабинетом, который, ну, совершенно болезненно, неадекватно реагирует на любые вопросы касательно успешности операции. И еще одного придурка в Израиле, Натаньяху, который тоже бесится только при одном вообще мысли, что на самом деле программа-то не уничтожена. А уже пошли по иранскому телевидению такие не то что сливы, а вопросы. И уже утверждение от официальных лиц. Ну, наверное, все-таки да, урон-то мы какой-то нанесли. Но где уран и где центрифуги, мы теперь не знаем. И не узнаете. Самое что главное произошло, большая, что... Ну ладно, это потом просто, чтобы люди понимали, что вообще вначале произошло в Иране. Какая там была мощнейшая, на самом деле, операция Запада, гибридная война организована. Ну, это потом поговорим, да. большая загадка. А какая роль России была в вот этом 12-дневном. Посредника. Ну вот смотрите, потому что там Трамп несколько раз от него как-то так вот даже
веяло прям настойчивостью в этом вопросе. Несколько раз вспоминал, что он в разговоре, в телефонном разговоре от Путина открещивался. Мол, Путин, не мешай, помоги мне с Россией, а с Ираном я сам разберусь. А если по факту посмотреть? Ну, практически никакое заключение посреднической. Ну и поддержки, скажем так, в ООН и на международной арене. Потому что, ну, а что еще могла Россия дать? Китайцы там возили, ну, на самом деле, китайцы возили много через границу с Пакистаном. Мы тоже по Каспи много возили чего интересного. По факту сейчас Иран имеет доступ в режиме реального времени к китайской спутниковой группировке, ко всей, между прочим, военной. Поэтому, ну, а Ирану-то какая нужна была помощь? Он и сам, в общем, неплохо, прекрасно справлялся, по большому счету. Это вот сейчас уже нужна будет помощь в восстановлении утерянного частей ПВО и тому подобное. Причем даже вот те же израильтяне уже начинают говорить, что иранцы как-то очень быстро восстанавливаются. Откуда у них столько новых комплексов ПВО? И они их подтягивают как раз к границе. Поэтому пока что, думаю, чисто посредническая роль такая, знаете, поддержка и роль медиатора между центрами принятия решений и Ираном, я думаю. Сегодня Путин делал ряд заявлений, мы к ним сейчас перейдем, но если так отталкиваться от Ирана, да, на вот этом саммите Евразийском экономическом в Беларуси, там же вовсю обсуждают свободную торговлю с Ираном. То есть там Ну да. санкции сняли. Это, ну как она, Евразес называется, да, вот это вот. А санкции не особо мешали. Мы же все под санкциями. Причем на Иране санкции значительно меньше, чем на России. Поэтому ну, это ну, пофигу вообще, ребята, абсолютно. Ну, то есть свободная торговля с Ираном, да, и, собственно, это наверное, все-таки хорошо для, прежде всего, Ирана, да, торговать с азиатскими странами, с той же Россией, там, понятно, Беларусь, Лукашенко тоже хочет, Слушайте, встречавшийся. коридор север-юг и коридор запад-восток через Среднюю Азию для китайцев никто не отменял. Конечная точка коридора – Иран. И, между прочим, все эти события вот так вот очень быстро развернулись. Буквально через 2 недели после того, как в Иран пришел первый поезд грузовой из Китая. Между прочим. М, Путин говорит, что вы нас хороните, а сами сдохнете. Это он комментирует многочисленно. Есть прям, вот прям люди, которые вот экономику российскую похоронили. Действительно все так печально или действительно так опасно, что аж Путин А, вынужден был это комментировать сегодня? Ну, скажем так, он комментирует дела рук своих. Он же был всегда удовлетворен действиями работы правительства и Центрального банка. На мой взгляд, вот был питерский этот форум, да, который, кроме мемов, в принципе, абсолютно бесполезен. Но там был, по-моему, единственный более-менее адекватный человек, это министр экономразвития Решетников, который сказал, что, ну, вообще мы стоим на пороге рецессии в российской экономике. Если так вот абстрагироваться от всего этого хуцпы, политического шума, то в российской экономике осталось всего лишь два растущих сектора. Это ВПК, все, что связано с ВПК, и добыча и переработка нефти. На земле ситуация просто бербок полный. Бизнесы закрывают с такими темпами, людей увольняют такими темпами, производство всего и вся снижается такими темпами, что мам не горю. Поэтому, наверное, мы уже в рецессии. Даже не столько в рецессии, у нас еще хуже. У нас стагфляция, высокая инфляция при низком либо отрицательном экономическом росте. В банках проблемы только нарастают с проблемными долгами, потому что бизнесы и потребители, они не способны перекредитоваться по таким ставкам. Ну, просто достаточно посмотреть, например, на ситуацию с лизингом различной техники. Сколько техники возвращается, как и огромное количество подобное. Поэтому ничего веселого в российской экономике нет. И это абсолютно рукотворные вещи. Это дела двух великих экономистов.
сидящий в Центробанке и Минфине. А Минфин продолжает повышать налоги, остальные министерства и Дума всячески ратуют за то, чтобы повышать цены на газ, на электричество и на все остальное. Гениальные люди. Ну, то есть у них перед глазами есть пример Великобритании, да, которая столкнулась с таким эффектом, как кривая Лафера. Повышают налоги, экономика, собираемость налогов сокращается еще больше, экономика летит в бирбок еще быстрее. Ну, они же определенной категории людей учатся на ошибках других, другие не учатся. Жизнь такая штука интересная. Путин заговорил об выходе из войны и даже сокращении расходов на военную сферу. Парадокс, понимаете? Тут Зеленский принимает решение, что там 26-28 год, бюджетное там проектирование, в общем, надо увеличивать довольствие военным, начальствующему составу, выплаты. Путин отбивается, говорит, что будет мягкая посадка, да, после условно там раскачки ВПК, да, вот перехода на мирные рельсы. Так кто к чему готовится, если смотреть экономическими По глазами? большому счету, я думаю, что, во-первых, обратная связь отрицательная в вертикальных системах, она отсутствует. Это касается не только России, это касается того же Евросоюза, это касается той же Америки на последней стадии уже деградации системы управления. Начнем с этого. То есть верхушка вообще без понятия, что происходит на Земле, от слова совсем. Потому что вот эта прокладка между данными, которые есть на Земле, и реальной ситуацией, эта прокладка ориентирована только на один результат – вылезать задницу своего начальника. Соответственно, прекрасно знает, какие настроения царят на следующем этаже лестницы служебной. Соответственно, вся информация под это дело и изменяется, скажем так. Поэтому, когда все это доходит до людей, принимающих решения, ну, это уже прямо противоположно тому, что происходит на Земле. Это видно не только по нам, это видно по штатам. Мне просто вот интересовало, как у них там все работает. Хреново там все работает. Ну, например, вот чтобы вы понимали степень деградации даже у пиндосов. Тулси Габбард. Да, у нее какая должность? Начальник разведки всей. Ну как, ей Мгм. формально, она формально собирает всю информацию от всех сообществ, или разведных организаций, это ЦРУ, это Ну, там несколько, да, структур, Национальное да. бюро, военная разведка, все это. Она все это координирует. Эти люди должны между собой подраться, договориться, что же происходит на самом деле. И потом всю эту информацию, она как было раньше, до этого рыжего клоуна, каждый день утром она делала брифинг кому? Президенту. Если были какие-то темы, которые интересовали президента очень сильно, то ему делался второй брифинг уже во второй половине дня. Значит, Трампу никакого брифинга утреннего не делается. Может быть, 2-3 раза в неделю Талси Габбард делает брифинг Венсу. Трампу вообще практически не делается брифингов, потому что он не в состоянии воспринимать сколь большой объем информации. Поэтому сейчас администрация перешла на очень интересный формат донесения информации до великого, могучего Трампа. Формат называется Fox News. То есть ему показывают картинку, краткая расшифровка внизу, переходим к следующей теме. Кроме шуток. А этот человек, ну, реально, в отличие от Дементеса, принимает какие-то решения. Поэтому что-то наверху думают, что-то наверху говорят на всех этих форумах. Это даже можно не напрягаться от слова совсем. Ну так что, похоронит Запад экономику России? Она сама себя похоронит с такими управленцами. Но вполне возможно, кроме шуток, что это просто часть сети Ми-6. Потому что тот же Питерский экономический кружок был под чутким патронажем Ми-6. А оттуда вышли все. Вот. Такая часть гибридной войны. Иметь таких классных экономистов на посту, на высоких постах и в Министерстве финансов, и в Центробанке Российской Федерации. Я вполне допускаю эту возможность, на самом деле. Ну, в общем, значит, Скажем так, понимаете, вот эти вопросы, я еще раз говорил уже, еще раз повторю, что не надо путать ВПК
с экономикой. ВП как чадил, он так и чадит. Ему пофигу. Бюджетные деньги идут, работяги зарплаты получают, все откаты получают, прибыль получается, хоть маленькая, все счастливы. Если что-то не выполнил, ну, может на ГУЛАГ залететь, условно говоря. Придут чекисты и спросят, где бюджетные деньги. Поэтому там как-то все вот шатко, вялко работает и будет работать. Да, Степан Геннадьевич, Зависит ли исход посмотрите, войны сейчас мы как раз к этому самому интересному от месту, остальной российской экономики? мы Не сейчас зависит. перейдем к этому самому интересному моменту по поводу выхода из войны. Посмотрите, пожалуйста, это наша любимая с вами забава, как это, передернуть затвор роутера, да, посмотреть на интернет. Поглядите, пожалуйста, потому что, Степан Геннадьевич, вы... Да, в ка- что-то да, сейчас опять. это Ну, что вы наша... хотите? Да, Это у нас это традиция у нас такая. Да, друзья, всех, скажем так, я приглашаю поставить лайк. Напишите в комментариях, что думаете. И, конечно, примите, пожалуйста, в опросе свое участие. Создаст ли Иран ядерную бомбу? Теперь да, скоро публично предъявит. Нет, это невозможно. Все взорвали, все разбили. Нет, обменяет на торговлю, ну, то есть на какие-то преференции непосредственно. Или создаст, ну, тайно. Об этом особо знать никто не будет. В общем, голосуйте, очень интересно. Также все ваши вопросы мы принимаем в финале нашей беседы. Вот сессия вопросов и ответов. Это в сообществе YouTube. Там под анонсом в комментариях уже люди оставляют свои вопросы. И, конечно, клуб зрителей Шелеста в Телеграме, закрытое сообщество, где там обсуждают обсуждаемое, да, непосредственно видео гостей. Там есть возможность посмотреть прямо там, в Телеграме, или там послушать аудиоверсию. В общем, все доступно. Да? Всех приглашаю подписываться. И на Степана Геннадьевича Димуру также приглашаю подписываться. Принципиально важно, что еще сказал Путин. Говорит, что 8 лет на Донбассе была кровавая война против мирного населения, а мы пытались решить все мирно. То есть делает акцент на то, что они там, скажем так, миротворцы. И также говорит, что это тоже очень широко обсуждается, открыт к контактам с Трампом. Однако все вот эти договоренности, в общем, Трампу, конечно, с уважением, с большим, но и усилия он прилагает по урегулированию украинского вопроса, Дональд Трамп. Но все встречи должны быть хорошо подготовленными. И прокомментировал тоже ситуацию вокруг стамбульского формата. В общем, стамбульский формат, в общем, находятся все на связи, главы делегаций, то есть Мединский и Умеров, они проводят обмены. Вот когда обмены типа проведут, вот тогда и приступят уже к каким-то более-менее добрый вечер договоренностям. снова. Да, Степан Геннадьевич. Ну, тут, Лучшая реклама, кстати, Ростелекома, и не придумаешь. А сейчас мы сидим на МТС. вот видите, все карты вы вскрыли, да? Всех слили, всех сдали. Степан Геннадьевич, по Пусть, поводу... если они не могут нормально работать, что я могу сделать? По поводу... Я деньги плачу за сервис, никакой поддержки клиентской нет. Сервис сами видите какой. Отличная реклама, красавцы. Степан Геннадьевич, что касается непосредственно выхода из войны экономического, значит, реально, то есть там рост экономики 4, там и 1, 4,3 был раньше, вот сейчас будет меньше немного, но типа все равно будет рост, и поэтому никто, в общем, придумаем, как мягко выйти из войны. Путин выходить из войны собрался? Ну, я думаю, что да, где-то в году 7 все это закончится. В седьмом? Да, ну, я имею в виду в 27-м. А Самое позднее. почему так долго? Ну, потому что выбрана такая тактика. Ну, вот смотрите, сейчас наконец-то стали на полную катушку использовать ВКС. То есть каждый день просто вот уничтожают предприятия, инфраструктуру. Рано или поздно, ну, это уже начало давать свои плоды, то есть перебои совсем и вся, перебои с логистикой. Фронт выправляется уже практически прямой стал, то есть если раньше у украинцев было преимущество в логистике, поскольку фронт был выгнут, сейчас он выпрямляется. Ну, проблемы с личным составом в украинской армии, проблемы со всем и вся. Ну, недолго надо еще протянет.
Недолго. С другой стороны, ну вот, чтобы вы понимали, там в отдельных субъектах Российской Федерации резко стали снижать выплаты за подписание контракта. Ну, потому что уже вот много их. И по всем прикидкам, по всем расчетам, наверное, к осенней кампании в Украине будет примерно миллионная наша группировка, ну, наверное, против 500-600 тысяч украинских. При полном господстве в воздухе, без какого-либо прикрытия ПВО. Ну, я же не говорю про тяжелую технику, а по дронам, ну, слушайте, теперь уже преимущество у нас. Зеленский заявлял в Гааге, что мы можем 8 миллионов дронов Ну, молодец, вот можем, да, изготовить. можем. Да пусть Но изготавливают. это просто, Мы понимаете, больше 8 изготавливаем. миллионов это примерно количество работающих украинцев. Ну, это так, по очень грубым прикидкам, которые там трудоустроят. Ну, это что, украинец будет делать один дрон в год? Ну, вопрос в деньгах, вопрос в частях. Сейчас же производство дронов, насколько я понимаю, в Украине уже давно рассредоточено. Условно говоря, в подвалах, там, детских садиках, на квартирах, гаражах. Что могут, выносят, что не могут, производятся. Ну, имею в виду в технологическом и в количественном соотношении в прошлом году перешел, в общем, прошел коренной перелом, насколько я понимаю, даже по украинским пабликам военным. Трамп как-то отмораживается от Украины. Это заметно Да, в последнее время, на да, саммите да, НАТО так точно. да. Почему? Да, и Трамп, ну, потому что у него есть сделка с Путиным, которая курируется совершенно другом уровне, которая была организована совершенно другом уровне. Поэтому он отползает. Но он, еще раз, у них по всей видимости какая-то надежда такая, вот я не знаю, откуда взялась эта призрачная надежда, что каким-то образом они смогут вот тот факап, который они сделали с Россией и Китаем, уничтожив практически все плоды 60-летней политики по отношению к России и Китаю, которая началась с Никсона, бросив Россию в объятия Китая, что каким-то образом, вот если сейчас вот поминдальничать с Путиным, все это типа завершить, то мы сможем, наверное, оттянуть Россию от Китая. Ну-ну, good luck, как говорится. И потом еще раз, у них просто нет ресурсов тянуть Ближний Восток, тянуть Китай, возможные события в Тихоокеанском регионе, тянуть Ближний Восток и Украину. У них, в принципе, нет ресурсов. Производственных мощностей ничего нет. Ну, чтобы вы понимали, да, вот пошла сейчас информация, что за 12 дней американцы израсходовали 15% всего запаса ракет СААД. Еврейцы практически остались без ракет Arrow-2, Arrow-3, Стрела-2, Стрела-3. Чтобы вы понимали, да, комплектующие к Arrow-2 и к Arrow-3, часть из них производится в США. А окончательная сборка изделия производится в Израиле. Как вы думаете, сколько они их производили до войны? От 25 до 30 штук. Это столько они расходовали практически в один день, если не больше. Патриот, ну да, там шарики сбивать он годен, как казалось. А гиперзвуковые ракеты нет. Вот и все. Ладно, черт с ним, линию там можно. Американцы, например, у турок купили линию по производству снарядов. Замечательно. А где вы найдете столько персонала, столько кадров? На производство всего этого и вся. Поэтому реально им нужно выбирать и расставлять приоритеты. Это первое. Второе. Ну, как бы еще так вот поднасрать нашим европейским партнерам. Давайте мы на них еще Украину скинем, чтобы они, уже имея такое интересное положение в экономике и банковской системе, еще мозг поднапряглись. Вот и все. А европейцы, кстати, классно выступили. Они посмотрели судя по всему, на Путина, посмотрели на этих саудитов и сказали: о, великий Трамп, папа приехал, дай паука поцелую. И Трамп весь раз. А что за раболепство, правда, такое? А нашли подход к придурку. Ну, еще раз, вот как, кроме шуток, на самом деле, посмотрите, как его обхаживали арабы, в попку целовали.
Великий Трамп, он там речь кинул вообще. Денег ему наобещали, которого он никогда не увидит. Самолет подарили. Путин тоже и молится за него. И иконки, там картинки ему дарит и спрашивает, как там поздравляет с рождением внука. Что-то там еще. То есть, великий Трамп. А кто такой Трамп? Это, скажем так, вот как я его для себя представляю, его поведение, картину поведения. Ну, там психотип у него Джек, ладно, это еще шуточки. Это слабоумный шизоид с манией величия. Поэтому что нужно сделать с такими людьми? Им нужно говорить, что они великие. Они решают все вопросы. И вот, Рюте, папа приехал. Мы-ка не могли договориться денежки. А вот он приехал и заставил нас денежки увеличить, сборы. Это же прекрасно. Ну и хрен с ним, что через 10 лет может быть. Трамп доволен, Трамп, ну, пацан, типа, да, я такой, я могу. И все довольны. Они же даже там, это как ее, премьер-то Италии, судя по всему, не одну салфеточку нюхнула. Ну что, Зелебобик там был, привез в босяцкий подгон. Они на радости по салфеточке. Так что Ну, то, что с Мелани происходит, это, конечно, да. И на семерке глаза закатывала с Макроном, и вышла к нет, с прессе. Макроном понятно. Может, я думаю, что он чисто по-человечески просто отвратителен. Нормальная женщина, в принципе, адекватная. Но здесь Зеленский рассчитывает на существенную помощь. Что он привез от из кого? Гааги, из Совета Европы? Обещания, как обычно. Ничего, кроме обещаний. Нет, слушайте, они будут выделять деньги, они будут выделять помощь, но, как оказывается, ну, у бритов там вообще ситуация патовая, им нужно резать социалку, чтобы давать деньги Украине. Потому что все это делалось на уровне правительства, из бюджетов. Будет помощь, ну, сколько там, ну, 40-50 рядов они наберут. Где они будут покупать вооружение? Ну, у американцев. А чтобы покупать их у американцев, то, что необходимо украинцам, это нужно вставать в очередь на производство. Поэтому это вообще ничего не меняет. Пиндосы тоже ничего поставить не могут, потому что это все нужно производить. Но будет только финансовая помощь какая-то. Я думаю, что беспилотники будут все-таки поставлять. Дальнобойное, наверное, оружие там будут собирать. Как это будет? Локализованная сборка украинская. Ну, на такие, скажем так, пиар-акции, пиар-станты еще способны. А чтобы каким-то образом остановить крах армии, это нереальный крах экономики, это уже на стене написано. Так, а почему они не хотят останавливать это все? А потому что они декларируемая позиция. Чем дольше Украина сопротивляется России, тем больше урон наносится России. Все Еще нормально. раз, Россия же, если послушать, в руинах, экономика сыпется, ничего Ну, не вот получается. еще А как, нужно а как чуть-чуть может, нет, надавить. а как может, вот если верить западным аналитикам, что, собственно, сегодня там Путин и комментировал, а как можно представить, что страна с таким положением экономическим, да, будет нападать на целое НАТО? Ну, потому что они не понимают разницу между экономикой и экономикой ВПК. Вот и все. И когда там тоже вот они заявили, что великий Трамп сподвиг их на увеличение расходов до 1935 года. А ведь Россия-то должна нападать в 29-30. То есть вот тоже неувязочка какая-то. Я не знаю. Ну, развалили психиатрическую помощь в Европе, развалили, что называется. Степан Геннадьевич, если мы попробуем, ну вот, наложить ситуацию на вот это все, что происходит, да, в каком плане? А, вот если попробовать засунуть это в модель какого-то быстрого мира, быстрого и внезапного, какая вероятность этого? Что должно втиснуться, что должно пойти каким-то боковым образом? Потому что давайте так, судя по всему,
судя по всему, война должна закончиться внезапно, как и началась. Об этом многие говорят. Но если мы посмотрим на действующих лиц, вот вы вспоминали Ми-6, на эту барышню, которую назначают, они ей очень подробный материал написали. Оказывается, дед у нее был украинец добровольский, который, кличка у него Мясник Мне была. вот хочется спросить людей, которые писали материал, почему они не написали о ее материнской линии, о дедушке с бабушкой. Может, там неинтересно? Ну как, там такой махровый сионюга был дедушка. И бабушка, как у нас принято говорить. Короче, они были польскими дворянами его. Но дедушка еще был махровым сионистом. Чуть ли не одним из отцов-основателей, но близким. Да. Об этом почему-то не пишут. Это по материнской линии. По материнской линии, да. Но Соответственно, погодите, она грузинка по этой самой, хохлушка по отцовской линии. Страшная смесь. так это какой-то... Пипец. Это хуже татарина с евреем. Это вообще Не, нечто. подождите, то есть там сионисты, там нацисты. Вот это Ну да, ну да. То есть получается, типа, армяне, хохлы и евреи намешаны. Это пипец. Гремучая смесь. Не, ну то, что намешан, это бог с ним. Тут возникает же главный вопрос. Так, а он там, его искали до 69-го года советские спецслужбы. Ну, понятно, что это там, слушай, простые люди туда не попадают. Понятно, что чей он активчик был, там все нормально. Просто люди еще, как, наверное, ну, я особо не читал всю эту аналитику, интересно просто. Не знаю, задавали вопросы или нет, а вообще во что превратился департамент Q при этой дамочке? Она же антрополог по Мгм. специальности, по образованию, вернее, к тому же. С одной стороны нацисты, с другой сионисты, а она Пианист. антрополог. Ну, ну, слушайте, и те знали, как хорошо манипулировать обществом. Гены. А, между прочим, сионисты очень плотно сотрудничали с нацистами в Германии. Там были лагеря, там детские, тренировочные. Издавались газеты. А задача была какая? Западноевропейских немцев засунуть в пустыню. За счет восточноевропейских. Ну ладно, это мелочи. Вот, поэтому во что она превратила департамент Q? Если вот кто любит фильмы Бонда, особенно я вот люблю особенно старые, там такой старикашка Кью, у него вечно какие-то прибамбасы, еще что-то такое, там взрывается, летает, быстро едет. Ну, то есть, это был такой технический департамент, в основном технических средств электроники. Она во что превратила при ней? Он превратился при ней в, скажем так, департамент ведения гибридных войн с упором на психологические операции и операции с использованием интернета и источников информации в масштабах страны. Мы это видели, вот первое применение в России, а на самом деле попытки применения, но основной контингент очень быстро сбежал. Видели в Иране, потому что в Иране была мощнейшая атака, вот эта вот гибридная война, которую, в принципе, готовили и разрабатывали бриты через свои и негосударственные эти организации, через свою агентуру и тому подобное. Потому что, ну, у бритов что остается? У них остается влиять только такими методами, потому что открытых экономических, открытых финансовых методов военных у них нет. Поэтому они разрабатывают концепцию гибридной войны, которую, в общем, стали применять. Вот эта дамочка как раз, она, можно сказать, отвечает, как я понимаю ситуацию, за разработку гибридных войн в Ми-6. Теперь она стала главой Ми-6. Поэтому какой там Китай, какой там этот, Украина, ребята, это вообще вы настолько вторичны, неинтересны тем людям. Тут все серьезно, гибридные войны, смена режимов. Ну, просто немножко будоражит, что прямые потомки нацистов, они вот достигают таких результатов. Это означает, что ну, ни идеологически, ни физически, никаким образом ну, нацизм никто не побеждал в середине прошлого века. Слушайте, кто разрабатывал ракетную программу у американцев?
А кто вообще создавал ЦРУ? Те же самые нацисты, так называемые. Вот и все. Говорят, они еще в Антарктиде там живут. Вполне Замороженные. допускаю. Не замороженные. Внутри пола земли. Не проверял, не знаю, свечку не держал. Но один там точно есть. У нас есть один военный эксперт, он занимается пингвинами. Надо ему туда, может, проверит. Боевыми. Да, боевыми пингвинами. Ну так Не путать с боевыми пидорасами. Ну, смотрите, получается какая история? Что войну сейчас на себя берет в Украине, ну, там, обеспечение украинской стороны только Британия. И там Евросоюз, я так понимаю, финансово, там, какими-то там такими моментами. Не, ну Британия не вытянет. Ну, там сколько нужно, по минимуму, если я не ошибаюсь, 50 миллиардов долларов в год, да? Британия дает, 3-4, насколько я понимаю. Немцы тоже сейчас хорошо так впряглись. Ну, весь практически Евросоюз дают деньги. Я думаю, 50-то они точно наберут. Ну, Ну, так, на поддержку штанов, грубо говоря. смотрите, так это же, ну, ресурсно, получается, что не закончится никогда. Ресурсно, как, это закончится ресурсом, на мой взгляд, достаточно быстро, потому что когда одна сторона имеет полное господство в воздухе, просто и начинает регулярно каждый божий день, каждую божью ночь, просто тупо выносить все, что движется, ресурсно война очень быстро заканчивается. Потому что нет, не остается ресурсов воевать. Приходит Трамп, его очередное аферическое заявление, в общем, США будут готовы вновь нанести удар по Ирану, если выяснится, что он сохранил возможности обогащать уран. Вот так вот, Степан Геннадьевич. То есть еще будут бить, если что. Еще раз. У пиндосов лишние 100 миллиардов завалялись, а это толом дать. Не, еще раз. Вот ради таких моментов, да, его стоит читать. А так, главное не задумываться над тем, что пока что он формально является лидером очень мощной страны, одной из мощнейших стран в мире. А так, да, со смехом можно воспринимать спокойно. Главное об этом не думать. И все-таки, Понимаете, вот люди еще тоже пропускают, я не знаю, дебилы, что ли, в своей массе. Почему бил Израиль? Почему били США? Они били, в принципе, по тем ядерным объектам, которые могли привести к очень серьезному заражению всего и вся. Еврейцы, более того, ударили по реактору, пробили защитный купол реактора. Где были гарантии, что там нет ядерного топлива? Да, он должен был запускаться через год. Вот это почему-то людей как-то вообще не волнует. Ну, слушайте, если для ведущих демократий мира вопросы ядерной безопасности ничего не означают, слушайте, да, товарищ Путин, извините, чего вы ждете? Вон на Украине там несколько ядерных станций. По-вашему же били, ваши атаковали. Чего вы ждете? Дайте им вкусить плоды собственного труда, скажем так. Почему нет? Если им можно, почему нам нельзя? Люди же об этом не задумываются, что вообще вот эти вот недолюди делают. Мне зло просто нет. Ребят, что? так как войну Хорошо, заканчивать, открывайте Степан ящик Геннадьевич? Пандоры, замечательно. Ну, смотрите, ящики там приоткрыты, понятно. А как заканчивать войну? Где? В Украине. Но она сама закончится капитуляцией. Нет, я думаю, что на самом деле произойдет следующее, что будет коллапс на фронте. Обойдут с севера, возможно, даже белорусы включатся, потому что там наши войска типа стоят. И вниз пройдут по Днепру частично, частично рефорсируют, возьмут Николаев, Одессу и скажут, все, ладно, мы тут еще буферную зону создадим. Войдут поляки, возьмут свое, войдут венгры, возьмут свое. Какой-то ошметок останется, чтобы все подписать и не нарушать особо никаких международных стандартов. Чтобы под это дело еще подвести что-нибудь типа, ну вот вы же в Советский Союз вступали,
У вас были одни договоренности, вы их там нарушили, потом, изменив Конституцию, вы типа нарушили, в 18 году имею в виду, вы типа нарушили договор там, в Белом Пуще или где он там был. Ну, слушайте, все равно к тому времени легитимного президента не будет, легитимной Рады не будет. Ну и самое интересное, прекрасное, огромное, замечательное литиевое месторождение вчера наши русские взяли, царапнули у бритов. Возникает уже тут правовая коллизия. Принадлежит бритам, теперь оно на другой стороне поребрика. Что они будут делать? Ну, там есть же Или выставлять и кому? какая-то корпорация Недра, да, в России. Ну, какая-то государственная. Нет, просто сам факт, что принадлежало бритам, ну, через, по-моему, голландскую прокладку. А теперь все, вот, как здесь будет право собственности действовать? Будут возмещать из ИВРов или как арестованных? Тоже непонятно. Тут на самом деле такой клубок проблем, закладок на будущие конфликты, что мам не горюй. Ну, то есть разрешить все разом не получится. Вы знаете, вот никогда не говори никогда, да? Вот, ну, что может разрешить разом? На данный момент, еще раз, если вы возьмете те же меморандумы, представленные украинской и российской сторонами, они диаметрально противоположны. Они несовместимы. Значит, если вдруг, скажем, украинская сторона говорит, что да, все, мы капитулируем, мы готовы на это. Мы готовы отдать там территории, мы готовы их признать, мы вообще на все готовы, только оставить нас спокойно, мы хотим жить, а не умирать. Все останавливается моментально. Все просто моментально останавливается. Но этого же, еще раз, может быть, украинская сторона и рада бы это сделать, да кто же ей даст-то? Потому что европейцев у Мишель четкая позиция пока что. Это до последнего украинца воевать с Россией. Закончится украинцы, там он может быть румыны, либо поляки. Хорошо, что может сподвигнуть, какие события, вот даже на ваш взгляд, могут сподвигнуть тот же Евросоюз? А еще раз, для бюрократии в Брюсселе или Евросоюза это вопрос жизни и смерти. Есть война, они живут. Нет войны, все, хана, нахрен не нужны, к ним будут вопросы, условно говоря. К фон дер Ляйен уже вопросы, поскольку зеленую повестку похерили, прошу прощения. И у нее сразу монетарная электоральная база начала испаряться. Ну и Что Pfizer, может, Pfizer что там может их, тоже. да, что может их подвигнуть? Трамп? Ну, не думаю. Вот реально, вот огромную м, бюрократическую брюссельскую машину, что им может подвигнуть сделать рациональный выбор, рациональное решение принять? Ну, Я не какая-нибудь вижу как, такого. какая-нибудь финансовая катастрофа мировая. Может быть, ну и то это займет какое-то время. И я не думаю, что она начнется вот прямо сейчас. К концу года, может быть, ну и то. Пока до них дойдет, пока будут последствия. И, ну, а как вы думаете, вот они смогут связать резкое прекращение соглашения практически на капитуляцию по Украине с финансовой помощью, что мы вот сейчас согласимся с русскими, получим дешевый газ, там нефть, и сразу все станет прекрасно, что ну, тут нужно какое-то, понимаете, если будет волевое решение, но оно бы давно было, но еще раз, я повторюсь, много раз говорил, а в системах управления мировых сейчас количество дебилов перешло в качество. Поэтому все эти сказки, знаете, что мы там чем-то управляем, у нас какие хитрые планы, они... Да, ребята, у вас офигенные хитрые планы, да, все продумано, прошарено. Но они упираются в то, что система не в состоянии эти планы выполнить, просто потому что не в состоянии. Качественный скачок произошел. Ну, смотрите, тут тоже так про Европу. Он Орбан, глядите, как замутил. Орбан, Фица отказываются от принятия Украины в Меморандум, ой, ЕС. референдум, Референдумы да. провели, да, говорят, нет, все, И мы что? санкции Нет, блокируем, Украину не зовем. не зовем, да, санкции блокируем. Ну, сейчас с ними попытаются разобраться. Возможно, это станет триггером. Я имею в виду, Евросоюз пытается с ним разобраться. Возможно, это станет каким-то триггером. Но вот как я вижу ситуацию, могу ошибаться, конечно, что
Основной проблемой на пути это Бриты и Евросоюз. Если что-то их заставит, скажем так, кардинально поменять точку зрения, ну, например, какое-то скоропостижное разрушение какого-нибудь дворца вместе с Карлом. Бывает такое, бывает. Молния попала. 6 подряд. Бывает, ну, может быть. Ну, а в противном случае. Да, значит, друзья, подведем итоги нашего сегодняшнего опроса. Всем большое спасибо, что голосуете, проголосовали. Больше 9000 мы получили голосов, 9,5 даже. Значит, создаст ли Иран ядерную бомбу? 3% нет, это невозможно, все взорвали. 12% нет, обменяет ее на торговлю. 28. Теперь да, скоро публично заявит. И 57. Да, создаст, но тайно. Вот такие итоги. То есть, судя по Просто хотелось бы всему, добавить, что иметь ядерную бомбу тайно не имеет смысла. Поскольку это почему? Ну, оружие. у Израиля Это ж, оружие сдерживания. у Израиля ж есть тайная бомба. Израиль на самом деле никогда не отрицал и не подтверждал существование. Но все знают, что есть. И все знают, когда там появилась. Поэтому вот Израиль, у него несколько, на мой взгляд, иное положение. Северная Корея, они провели испытания. Сказали, да, у нас есть, у нас все в пучку. Пакистан то же самое, Индия то же самое. Смысл Ирану иметь тайную ядерную бомбу, когда ядерное оружие – это оружие сдерживания. На мой взгляд, конечно. Угу. Значит, вопросы. Давайте перейдем к вопросам. Давайте. Начнем вопросы из м, сообщества YouTube. Да, вот они, ну вот опять-таки вопрос к Степану от Антон Энтони Дюран. В общем, один словацкий политолог пророчит России крах элит и тяжелый экономический кризис в 25-26 году. Что скажете? Ну, 25-й год наступил, уже половина прошла, а никакого краха элит пока, по крайней мере, я не наблюдаю и не вижу. Потому что, ну, такова структура власти, так скажем, организована вертикаль власти в России, что очень тяжело ее пошатнуть. Экономически я уже сказал, что это рукотворная рецессия, в которую мы вваливаемся. Самое неприятное, что экономика имеет такую вещь, как большая инертность, инерция. И, соответственно, даже если сейчас, например, ставку опустить там до уровня инфляции, там до 10, эффекта сразу большого не будет. Но еще раз, это никак не влияет на работу ВПК и вообще армии. Туда деньги идут, выделяются из бюджета, там все пучком. И будет пучком. Пока не закончится, теперь даже и то ли уже точно не СВО, еще не КТО, и пока еще не война, я даже не знаю, как это называть корректно. Будем называть войной, тем, Мгм. чем она будет. Поэтому поживем, увидим, но касательно элит, я что-то сильно сомневаюсь, что здесь что-то произойдет. Достаточно устойчивая система, мощнейший удар, который был нанесен в 22 году, выдержала. Сергей спрашивает, нас имеют, мы крепчаем и того не замечаем, что покуда нас едут, Ну, да, да, годы да. лучше идут. Степан Геннадьевич, когда же человечество наконец-то окрепнет? В смысле окреп. Ну, Перестань получать удовольствие от этого процесса. Я, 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 наверное, вас огорчу, но это, скажем так, циклический исторический процесс, который, ну, описан там многими даже умными людьми, давно был описан тот же Ибн Халдун с его асабиями. Что-то возникает, что-то умирает. И вот такой вот цикл идет сансары, колесо сансары. Сейчас мы переживаем смерть элит, не только полную деградацию элит и смерть многих систем во всем мире. Я имею в виду и политических, и экономических. Поэтому лес рубят, щепки летят.
Что Мгм. максимум, что можете делать, знаете, стоять, отойти от несущегося под обрыв поезда, дать ему проехать. Степан, как вы видите американский фондовый рынок в перспективе года? Скоро ли и надолго ли падение? Прекрасно, Продавать ли прекрасно. индексные фонды? Ну, я бы стал, вот у меня стоит цель 6,460, 6,470. Ну, где-нибудь на 6,400 стал бы продавать индексный фонд. Это так прекрасно выглядит, прекрасно. Особенно Тесла. Замечательная компания, SPI под уже, наверное, 200. Замечательная компания. Эдвард, добрый вечер. Степан, можете назвать хоть одного грамотного политика на Украине, способного сломать нынешнюю систему в стране? Спасибо. Я не знаю, я не разбираюсь в украинской политике, я не знаю. Вопрос от Анны. Как вы думаете, не могли две операции «Паутина» и такая же в Иране быть знаком устрашения и предупреждения для России? Не помогайте, мол, Ирану, что бы ни происходило. Просто странно, что кроме военкоров никто даже не обмолвился, что диверсии зеркальная и явно продуманы не Украиной. Прямо боятся в сторону Израиля слова сказать. Да и Хаминии, по слухам, тоже был неудел. Да, глупости. Про Хамини все это, да. На самом деле, это вот гибридная война, которая разрабатывалась давно. Так называемая гибридная война. Частично мы ее увидели в 22 году. Части мы увидели при атаке на Триаду в России. Она велась в том числе и Крокус-Сити. Это вот часть гибридной войны, направленная на, скажем так, общество. А в Иране все эти части были соединены воедино. И, в принципе, если вы когда-нибудь будете интересоваться тем, что там реально происходило, это был мощнейший, вообще мощнейшая, хорошо скоординированная, прекрасно скоординированная атака, ну, которая готовилась, ну, как минимум лет 10, на самом деле. Но, тем не менее, в течение 8 часов Иран смог прийти в себя, но и дальше понеслось. Льва стали делать пуделем, Мгм. обезжиркой. И сделали. Еще, я думаю, что надо понимать одну вещь, что, по большому счету, Моссад – это как ну, израильская медицина. Фасад. Фасад для чего? Как и СБУ, Ми-6 и ЦРУ. Потому что ребята берутся за дела, которые тем, ну, как бы даже для них грязноваты. И поскольку Израиль является ЧВК, условно говоря, колониальной администрацией Запада на Ближнем Востоке, соответственно, его спецслужбы, как и СБУ, выполняют всю грязную работу на Ближнем Востоке, ЦРУ и Ми-6. Разумеется, при полной поддержке и содействии. Отсюда мы видим, в принципе, одинаковые картинки, что в России, что в Иране. Ми-6. Лина Востроилова, вопрос. Что подлежит осуждению и наказанию в первую очередь? Военная агрессия или целенаправленное сведение с ума граждан пропагандой? Ну, вы имеете в виду информационный террор. Мгм. Согласно существующему законодательству, насколько я понимаю, за информационный террор наказания нет, поскольку им занимаются элиты. Денис Лукьянов. Добрый день. Степан Геннадьевич часто говорит, что Трамп недалекий и пустобрех. Так и выглядит, если смотреть в разрезе глобальной геополитики. Но если задача стоит сократить долги США, то есть сливать деньги извне, то действия Трампа, публичное заявление, всякие там пошлины, псевдовойна с Ираном, очень лихо двигают цены на всех биржах, включая активно поддерживаемую Трампом крипту. То есть это инсайдерские, управляемые, резкие движения цен в нужную сторону, на которых нужные США люди или фирмы могут забирать очень много денег со своего мира прямо или косвенно в пользу США. Что думаете о такой легальной схеме выкачки денег из глобальной биржевой системы? Ну, я думаю, что автору сей глубокой мысли, наверное, нужно посмотреть на капитальные потоки, которые идут
в американские акции, в американские облигации, в те же, во все эти щиткоины, и сравнить, скажем, с тем, что шло в последнее время, какие были изменения в последнее время, и он поймет, что это капля в море. Да, инсайдеры, я думаю, связанные с Трампом, неплохо зарабатывают, но, скажем так, никаких инвестиций особо больших в США не идет и не будет идти. По одной простой причине. Например, возьмем тех же саудитов и остальные монархии залива. Сколько они там Трампу обещали? 1,6, он из этого сделал 10, потом, короче, остановились где-то на 2 триллионах. Если вы посмотрите, эта цифра абсолютно неподъемная для многих. А во-вторых, все эти деньги уже давно в США. Просто они с одного счета, возможно, когда-то перейдут на другой. Вот и все. Мгм. Так, значит, здравствуйте, Степан. Скажите, с учетом финансово-экономического, человеческого и социального факторов, как долго Россия сможет вести боевые действия в сегодняшнем темпе? Год, два, три, спасибо, берегите себя. Да, я думаю, много лет. Серьезно, много лет, потому что какими темпами происходит адаптация и ВПК, и даже такой абсолютно раздолбанной, какой-то ржавой, мерзкой машины, как армия, к меняющей ситуации, они поражают реально. Вот. Ощущение, что единственное, что могут хорошо делать, это русские воевать. Поэтому я думаю, что на самом деле э, самое тяжелое было все это раскочегарить. А самое тяжелое было удержать, наверное, общество а, как единое целое, но еще раз помог всяческий Запад, потому что до этого, чтобы вы понимали, Запад, например, вел очень грамотную с антропологической, теперь принято говорить, и политологической точки зрения. Был кровавый кремлевский режим и несчастный угнетаемый русский народ. Мгм. Ну, вспомните, да, вот во всех, по большому счету, таких крамольных речах западных лидеров это всегда четко акцентировалось. А с началом СВО была сделана огромная ошибка. Начала проводиться кампания по канцеляции русских. В надежде на то, что русские все восстанут против режима. Как же так? Мы не можем пожрать пармезан. Еще что-то. Большинство русских, да похуй, мы его никогда не ели. Но вот за то, что ты нас обидел, мы сильно обиделись тоже. Ну, это вот еще раз, это про деградацию элиты, о том, что количество дебилов перешло в качество во всех системах управления. Поэтому, ну, вот самые тяжелые удары прошли, а дальше что они могут предложить? Значит, Даже вот даже сейчас наверняка начнутся такие пропагандистские забросы и дискурсики и нарративчики будут вбрасываться в общество российское о том, что надо затянуть пояса все-таки. Нефига тут жировать, страна воюет. Я думаю, их тоже схавают. Потому что победы есть, они видны невооруженным глазом, потери минимальны, по большому счету. Их никто практически не видит, потому что я повторюсь, что страна в какой-то странной позиции, что вот вроде идет серьезная война кровопролитная, а вроде ее нет. Ну так, дроны все привыкли к украинским, особо никого не напрягает. Поэтому я думаю, что все это может в таком равновесном состоянии еще долго находиться, продолжаться. вопрос из клуба зрителей. Как вы относитесь к Латыниной? Пошли бы вы с ней на дебаты? Не, время тратить. Спасибо. Следующий вопрос. Не хотите ничего за Латынину говорить? Она что поменяла вроде точку зрения. Вот я, честно говоря, за всей этой мразотой не отслеживаю. Вообще не интересно. Хорошо, следующий вопрос. Переходим в чат трансляции. Шелест, хочу спросить у Димуры. Я заметил, что война на Ближнем Востоке и война Индии и Пакистана закончились быстро. Хотя нам все говорили о том, что если их не остановить, в общем, будет надолго, а в Украине не так. Что в Украине пошло не так? Ну, в Украине Запад просчитался очень сильно, как я много раз говорил, в
в Стамбуле в 22 году. А потом закусил у дела и, ну, как закусил у дела, еще раз, количество дебилов перешло в качество. Они делают, повторяют одни и те же ошибки везде. А в войне персидском между Ираном и Израилем, ну, быстро очень, не то что быстро вмешались, но там было очевидно, что вот еще неделя-две Израиля не будет. Решили это тормознуть, потому что Израиль мог, реально хотел втягивать Трампа. Если вы узнаете, как там окучивал Трампа Моссад, что Моссад ему делал брифинги вместо ЦРУ и остальных последние 2 недели. Он с волосы дым стал, как его окучивали. Поэтому решили сделать такой договорничак, такую хитрую комбинацию. Я думаю, что израильтяне сами не поняли еще до конца, как их сделали. Ну, скоро пойму. Потому что ПВО у них еще с ближайшие 2-3 года не будет по-любому. А Иран получил так необходимую передышку, потому что они чем занимались, они просто уничтожали агентурную сеть Моссад. Они нашли такое огромное количество грузовиков, на самом деле, с этими, с FPV-дронами, что мама не горюй. Вот восстановили сейчас ПВО. Там много чего им нужно сделать, чтобы обезопасить системы связи полностью и тому подобное. А И все. Владимир Студеникин, Юрий Лоза утверждает, что в Антарктиде просто стена льда до небес, плоская земля. Как А за Димура к ней, да, этому, другой, за ней другой зоопарк. Да, ну, как Димура к этому относится? прекрасно, прекрасно. Каждый сходит с ума по-своему. Но отрицать этого я не могу. Не был, свечку не держал. Ой. Сидертис. Вопрос, Степан. А вам не кажется, что Трамп просто дистанцируется лишь для того, чтобы в дальнейшем нашу страну пользовать руками США и наших элит в точности, как Украину, в роли тарана против Китая? А зачем? Нет, попытка будет, только, как вам сказать, в отличие от Украины, мы, наверное, неделю продержимся. Так что не говорите глупостей. Люди, конечно, Сергей пишет, Лоза просто на маленьком плоту плавал. Ой, видимо, да. И салфеточки любят. Да. Лариса Агеева. О чем так красноречиво молчит Ватикан? Давненько от них ничего не слышно. Ну, слушайте, деньги и сделки любят тишину, вот и молчит. Не, ну он не выступили, что нехорошо тут воевать. Нормально, ребята. Как там работают братья. Это их рук дело на самом деле. Ну ладно. Алексей, Китай не захватывает Тайвань, так как боится, что тайванская агентура может разрушить дамбу в трехречье Китая? Нет, просто в Китае не нужно. Тайвань рано или поздно сам к нему придет. Я так понимаю, что силовой захват Тайваня, ну, он, скажем так, не входит в планы Китая. В крайнем только случае. Почему? Потому что Китай особо никогда никого не захватывал, да? У них другое понятие силы и мирной силы. И, во-вторых, это очень сильно подорвет, скажем так, тот, тот образ, который создался Китай и репутацию в Юго-Восточной Азии, как страна, которая не хочет воевать, а хочет торговать. Единственное, что очень характерно было послание ТСС, когда уже где-то через неделю после начала войны на Ближнем Востоке, когда там теперь его называют Даунита, был Дементос, теперь Даунито, Буррито Даунито.
Начал там что-то гнать на Иран, там еще. Товарищ Си очень интересно написал, что империи были, ну, такой текст у него был достаточно длинный, что империи приходят и уходят, и чтобы быть империей, это, наверное, нужно заслужить, и нужно иметь, как же это, слово-то на русский перевести. Короче, это нужно иметь репутацию вроде этого. И вот и дальше. Ну, что сделать с американской империей? Мы им репутацию в очко практически сосудим. Мгм. М, Вопрос от Елены. Что за события происходят в Эчмиадзине, связанные с церковью? Это, не знаю, это Сирия. Я не знаю, я туда не лезу. Ну, там Ну, не интересно. и Пашинян там что-то пытался арестовать этого. Опять же, это так, знаете, ну, наверное, там какие-то были потуги там его завалить, я не знаю. Но то, что он решил помериться письками с местным главой церкви, ну что вы хотите, Пашинян? Ну, что с него взять? Ну, такие уже моральный урод. Ну, что? Вопрос Степану Кстати, у него Димове. там тяжелая ситуация, если он, скажем так, из рафинированного западного журналиста превращается в такое быдло. Значит, да, ситуация, ого-го, веселая. Юрий спрашивает. Ранее Степан в 15-16 годах смеялся над Путиным и говорил: вылез дурак с голой попой против 4 немецких Да, тигров. С да. тем посылом, что его порвут. Что поменялось, спрашивает Юрий. В начале войны таки порвали, как тузик и грелку. А поменялось, это еще раз, это стратегическая ошибка, которую сделал Запад в Стамбуле в 22 году. Потому что Путина заманивали, в принципе, очень четко в такую же ловушку с Украины, как попал Израиль с Ираном. С тем же самым намерением. Смена режима. Но потом сделали стратегическую ошибку в Стамбуле. Можете еще вспомнить, как я смеялся над планом наступления, который слили американцы, по-моему, за несколько месяцев до его реализации. Почему смеялся? Ну, потому что это идиотизм. Но идиотизм стал чем? Явью. Результаты тоже были предсказуемы, очевидны. Но, как оказалось, не для Генштаба Российской Федерации. Поэтому совершенно правильно смеялся. Алекс Зинченко, Степан Геннадьевич, ваш прогноз по недвижимости в Западной Европе. Например, Без Франция, понятия. Не Испания. интересует. Провалится, Не не интересует от провалится? слова совсем. Не интересует. Западная Европа Димуру Западная Европа. Да. не интересует. А, Значит, вы за Роналду или за Месси? Я за резьбу по дереву. Да, друзья, всем большое спасибо. Поставьте, пожалуйста, лайки. 20,5 тысяч нас онлайн сегодня. Ну, тут такая хорошая атмосфера в чате, я так смотрю. И очень благодарен, что Пятница вечер. в пятницу вечер, да, Понимаете, в четверг вот нельзя проводить нам эфиры. В четверг люди злые, уставшие, они ждут пятницу. А тут пятница вечер, все, вот пятница, все, последний рабочий день. ну, может, какая-то магия пятницы, да, Да, да. магия тяпница, так сказать, влияет все на происходящее и окружающее нас. Я благодарен вам за время и мысли. Спасибо вам, что пригласили. Друзья, берегите себя, всем добра и света.